Друзья, делюсь с вами несколькими рецептами напитков, которые помогут без таблеток избавиться от затяжного мучительного кашля. Причем эффект потрясающий и наступает уже буквально с первых приемов. Принимать можно такие напитки как во время болезни, так и в период восстановления после перенесенных заболеваний органов дыхания, поскольку кашель еще может длительное время сохраняться после болезни. Готовятся напитки довольно просто. Первый рецепт. Берем 1 куриный желток, 1 столовую ложку сливочного масла, 1 столовую ложку меда и 1/4 чайной ложки соды. Добавляем стакан теплого молока и хорошо перемешиваем. Принимают такой напиток 1 раз в день на ночь перед сном. Второй рецепт. Стакан молока доводим до кипения. Добавляем 1 столовую ложку сосновых почек. Настаиваем в течение часа. Принимают такой напиток по 1,2 стакана 2 раза в день.